Структура импорта преобладает инвестиционные товары. Кстати, на это мы акцентируем внимание. Инвестиционная составляющая импорта в область. Это такие товары, как Российская Федерация, Белорусская, Росстат, Молдова, Германия. Общий объем внешней торговли товарами и услугами в 2010 году составил 355,2 миллиона долларов США, в, в том числе экспорт 139,3 миллиона и импорт 215,9 миллиона долларов. Мы имеем ряд, преимуществ, имеем ряд конкурентных, э, конкурентных преимуществ. Э, следует обратить внимание, что э, прогнози, э, эти преимущества позволяют прогнозировать на среднесрочную перспективу существенные увеличения привлекаемых отечественных и иностранных инвестиций. Какие же наши преимущества? Во-первых, это выгодное географическое расположение области, об этом сегодня уже неоднократно говорилось. Это центр Западной Украины, это своеобразные ворота на юг, север, центр и восток Украины. Это равно расстояние к областным центрам, границы в области э, хорошие значит, транспортные сообщения, проходят железнодорожные автомобильные международные коридоры в направлении Берлин, Удесса и Балтийское Черного море. Второе наше большое преимущество, конкурентное преимущество, это значительный природно-ресурсный потенциал. У нас 890 тысяч гектаров пахотных высокопродуктивной земли. Разведано 42 участка с запасами минеральных вод. 300 месторождений нерудных полезных ископаемых. Значит, в Украине, в Тернопольской области запасы песковиков 70% от всех запасов Украины. месторождение гипса значит, составляет 25,9 миллиона тонн. Мощные запасы энергии для производства цемента 14% от всех запасов Украины. Известники для выжигания известия. Общие запасы 25% от всех запасов Украины. Серьезное известкование кислых пуль. Самые большие мероприятия в пещере. 3838 памятных историй, экологии и культуры. В Тернопольской области треть всех замков, находятся в Украине, в нашей области. В нашей области. Два духовных центра мирового значения, включающихся лава и малийский духовный центр, один национальный и два государственных историй по архитектурных заповеден. В четвертой группе наших конкурентных преимуществ относят высокий круг ресурсы и научно-образовательных потенциал.